Я тебя разлюбила. В 7:30 утра ты за круглым столом ел на завтрак омлет, а я думала: странно, ведь только вчера я любила тебя, а сейчас уже нет. Тот же лоб, и над ним непослушная прядь, взгляд с прищуром, сводивший когда-то с ума. Я всегда так боялась тебя потерять, а теперь потеряться готова сама. Сколько было трудов наши судьбы связать и потом на себе эту ношу нести, оказалось гораздо труднее сказать. Я тебя разлюбила. Так вышло. Прости.